гриб. Почему? Потому что это этот, знаешь, что какой-то стрёмный. Что это за гриб? Всем привет! Сегодня воскресенье. Мы лежали на диване и решили поехать в лес погулять. Сегодня очень хорошая погода. Может быть, что-нибудь найдем. Но пока кроме поганок мы ничего не видим. Мне кажется, здесь грибы вообще не растут. Как раз уже все сделал, голодный, желудок пустой. Еще и лося нам не хватает до полного счастья. Ну и что? Он же нас напугает. Почему? А здесь вообще грибы-то вы собирали? Пап, тут вообще грибы были? Вы собирали их тут? Да, я говорю. Поехали в Петровское съездим. В Петровское. Ну блин, и чё? А что тут-то делать? Тут все равно ничего нет. А? Солюшка. Чё? Ну понятно, что выйти надо. Вот так идем туда. Что? Хотя на улице тепло, да? На улице тепло, а грибов нет. Ты хочешь сказать, что с утра уже все собрали? Да не знаю. Такой муравейник тут большой. Классный. Но тут почему-то нет муравьев. Он пустой. Белый гриб. Давай режь. Он плохой. Червивый. Весь. Весь плохой.
А вот здесь рядышком есть мухомор. Такой вот хамор. Идем дальше. Блин, вот это муравейник, да? Что? В нем кто-то живет. Баня, она ходила. Это просто какая-то дырочка и все. Что ты думаешь, мы реально заблудились? Заблудились мы. Ты же сказал, ты знаешь, куда идти. Я сказал, надо было пониже. Вон там, начнем туда. Ты уверен, да, в своих действиях? Вот тут набрали грибов. Сколько? Ну, Сейчас почти я ничего, пол-ведра листьев выброшу. ничего не набрали. Ну потому что не набрали ничего. Потому что нету грибов. Просто надо было лежать на диване. Грусть. Волнушка. Фигушка. Кто они там, солюшки, короче. Вот. Вот такие. И один какой-то непонятный подосиновик. Такие пирожки. Ты счастлив, что ты набрал столько грибов? Ну туда все время ходили. Туда много, Блин, мне и кажется, там я вот было этот мухомор уже видел сегодня. такой. Вот этот. Ну, конечно, я тебе Я тебе серьезно говорю, а он рядом с ним маленький красный. Я его видел. ну, вот этот маленький, да? Да. Хотел себе снять, как ты идешь, снимаешь по дороге, блин. Пока нахуй разберешься. Спайдермен. Бэтмен. Пошел! Принес коронавирус в лес оставить, что, ну, чтобы в лесу его домой везти. Что, поим? Не. Что-то не ловит фокус.
Здесь люди строятся, молодцы. Домик вот такой вот тут. Там еще вдалеке есть дома. Кто мечтает о доме? Я мечтаю о доме, а вы? Сергей, вы мечтаете о доме? Я. Вы когда-нибудь построите вот такой хотя бы дом? Хотя бы. Во, папа, тут, кстати, такие окна, как ты хочешь. Почти в пол. Прикольно. Ну, а такие окна должны быть. Там все равно батарейка же должна маленькая стоять, чтобы отапливал. Да. Поэтому... Ну, пап, что у тебя все падает? Может, сразу это противень дашь? Давай. Ты смажешь ее? Ну, наверное. Ну, прошу еще шоколад. Делай его так. Блять. Скажи, я за это. Маленький стол мне все мешает. Тут все твое.
Можно сделать один большой. Все, бежишь. Пока наш папа там печет пироги дома, нам дали клубнику. Мы съездили в соседнюю деревню. Вот такую вот прелесть. И я пришла на огород ее рассадить. Надеюсь, она приживется. Нормально? Нормально, наверное. А чё? А чё, неправильно сделал что-то? Так где мне перчатки взять? Ты что, голыми руками? Да. Надо было это. Чё, буду поправлять? Ну, я поправлю. Ты вырываешь. Да мы сейчас пересадим. Ну, получается, все пересадим?
мне делать? Тоже копать? Нет, я тебе вот даю. Ага. Надеюсь, правильно. Ага. А ты говорил, что вот это взять? Что? Ты Да. говорил, да. А она потому что пчела, походу, гнуться стала. Я ее Она идет в одну. сама закопала, еще говоришь, что надо. Сын, ты ходишь по клубнике. Ты чё? А что? А что, ты не говорил, что там клубника? В смысле, я тебе не говорю. Без смысла. Она там валялась. Как будто он в каком-то... как будто в деревне какой-то живет. Ну, правда, мы и там в деревне живем. Все. Что, сейчас надо будет эти цифры сказать? Ой, да, пускай высоко тему, не знаю, говорю. Ну вот мы посадили клубнику. Сколько кустиков у нас получилось? Раз, два, три, четыре, пять. Там за цветочком еще один. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 кустиков. Клубника такая. Вот сегодня уже конец сентября почти. А на ней, видите, еще есть ягодки. Очень давно искала такую клубнику. Вот наконец-то нашла ее. Садила. Такая гусеница тут у нас. Ну, вот так выглядит наш участок на 20 сентября. Все в траве. Доцветают остатки цветов. Ну, цветов еще много. Вот такая красота здесь у нас цветет. Обожаю эти цветы. Уснули. Волшебно, да? Вот, просто люблю вот эти георгины, однолетки, поэтому сажаю их постоянно. Так, это вот участок за теплицей, где мы обычно сажаем картошку. Вчера муж хотел покосить, но у нас, к сожалению, сломался триммер. Поэтому не удалось нам покосить. Вот этот хвойник ползучий мы посадили тоже в этом году. Надеюсь, он приживется. И что мы еще посадили в этом году? Это вот такое чудесное дерево. Называется оно... Не видно уже. Форзиция. Здесь не видно уже ничего. Будет по весне такой желтый-желтый куст. Красивый. Она вроде как прижилась. Все хорошо. Ну, вот здесь опять эти цветочки. Здесь цветочки. Здесь вот такие вот прям
замечательный. Там. Ну, вот так выглядит наш огород на 20 сентября. Все в траве, надо убирать. Вот это моя клумба, которую я сажала. Тоже уже не впечатляет. Ну, что поделать. Выкопали цветочки, там, где клумбу посадили. Надо ее пересадить. Все, выключай. Ну вот что получилось у нашей мужской половины. Вот такие вот булочки с шоколадом, внутри банан. Они, наверное, очень вкусные, я еще не пробовала. Такую красоту нам сделал папа. Приготовила себе чаю. Решила попробовать вкусняшки, которые папа приготовил. Кто сейчас завтракает или просто ужинает, обедает, всем приятного аппетита.